Здравствуйте, друзья! Вот такой интересный камин у нас получился. Камин теплоемкий из кирпича с мраморным порталом. Как мы его построили, давайте разберемся. Изготовили легкий проект камина с керамическим дымоходом. Все хорошо, но заказчикам хотелось симметрии. А здесь получается камин однобокий, либо труба справа, либо слева. Также требовалось еще установить мраморный портал. Поэтому убрали выступающую часть спереди и добавили справа фальшивую стенку для симметрии камина. Изготовили эскизный проект портала, отталкиваясь от уже готового нашего камина. Установили топку Йотл 570, подвели воздух на горение с улицы. Подвод воздуха регулируется герметичным клапаном. Сложили основу камина из полнотелого нелицевого кирпича. И только после этого наш специалист по мраморным каминам подъехал, снял все необходимые размеры, изготовил и установил портал. Теперь остается только отделка. Были предложения от дизайнера использовать венецианскую штукатурку, но мы не рискнули ее наносить, так как камин нагревается и как поведет себя венецианка, никто не знает. Остановились на проверенном варианте штукатурки Дюфа Моделир Пуц. Прогрунтовали поверхность грунтовкой глубокого проникновения. Формируем углы, используем алюминиевые уголки. Поверхность выравниваем штукатуркой Ротбанд. Выровняли. Оставим наш камин на 3 дня, чтобы все высохло. Заодно подготовили несколько образцов, чтобы в следующий раз согласовать цвет покрытия. Здесь хочу дать очень важный совет. Если керамический дымоход подлежит отделке, перед нанесением штукатурки его необходимо обклеить листами гипсокартона. Иначе в процессе эксплуатации на трубе могут появиться трещины, которые уже не исправить. Прошло не 3 дня, а неделя. Было много другой работы, а для полноценного высыхания Ротбанда такой промежуток даже хорош. Прошкуриваем поверхность и наносим декоративную штукатурку. Образцы тоже высохли, и мы определились с цветом. Будет перламутровая краска под цвет мрамора. Возникает снова пауза, так требует процедура всей отделки камина. И на этот раз мы тоже решили дать штукатурке высохнуть неделю, так как отопления в комнате нет, холодно и сыро. Прошла еще неделя, все высохло и можно нанести последний слой. Это декоративная перламутровая краска. Как у нас все получилось, давайте посмотрим.
С вами был Хякинин Михаил. Всего вам хорошего. До новых встреч.